Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас традиційно найкращий астролог не лише України, а й не побоюсь цього слова, тому що його прогнози завжди точно, завжди збуваються і завжди правдиві. Влад Рос. Вітаю Владе! Да, Добрий день, дорогі друзі. Рашка продовжує обстрілювати міста України. Знаєте про трагедії і в Кривому Розі, і Київ на вихідних. Також були жахи. Чому так відбувається? Коли вже чекати цьому припину? Ми бачимо, що Рашку зупинити ну, не може ніхто Ну нічого надія на цього диктатора. Ну, перше, досок, з Женько, мов прогноз. Я говорил, что будут бить как по Ахмадету, то есть по детям будут бить и наносить удары. Кварталы я это подозревал, я это прогнозировал, к сожалению, мой прогноз сбылся. А сейчас они еще будут по лекарням стрелять, по, значит, там, где у нас здравоохранительные какие-то находятся организации, по благотворительным фондам, вот это их любимое занятие. Но дедлайн у них 17 число, дорогие друзья. Дедлайн поставленный им, в том числе и Дональдом Трампом, который в последнее время наконец-таки стал заявлять, что его не удовлетворяет, не удовлетворяет то, что Раша бомбит нашу страну. Да? То есть и по Кривому Рогу особенно ему не понравилось. Но самое главное, от него отходит самый главный национал рашист Илон Маск. Илон Маск все уже не фаворе в таком большом, как был раньше значит, у Дональда Трампа. А именно Илон Маск пропагандировал и продвигал российскую теорию. Поэтому это очень хорошая э, ситуация для нас. Ну и Раша нас будет бить ровно до 17 числа. 17 апреля будет дедлайн. Если 17 Раша продолжит нас бить, то будет нефтяной эмбарго против этой страны, большие вторичные санкции тем странам, которые, которым Раша продает нефть, например, Китай. А, осталось не так. долго ж дорогие друзья. Ближайшие 10 дней могут можуть бути для України Армагеддоном, но он может одразу закончиться 17 апреля. Тобто, все-таки дійсно четвертый. цей дедлайн. Тобто, цей дедлайн справді існує. І да, якийсь о, тиск, на, тиск на Путіна, ну псевдо Путіна, як ви кажете, від Трампа все ж таки є. 17 апреля чистий четверта, друзі. Все займатися прямо на страстну п'ятницю 18 числа. Потому что 17 число ⁇ это последний день по дедлайну, когда Лили Путин может по нам стрелять. Владе, теж тут таке питання, коли на Київ там було п'ять ракет. Як летіло? Чотири з них не збили. Я там вже там одна тут. Ну я не пам'ятаю так вже точно, але кажуть, що їх не збили, балістичні, балістичні, так, так тому що це були якісь а, ракети нового покоління. Ми їх не бачимо і вже починають лякати зараз, що мовляв у Рашки якась мега потужна ракета, яку ніякі ППО не бачать і ніхто збивати не буде. Чи так це? А дело все в том, что у нас не хватает значит, ракет для нас, не хватает ракет для Патриот, чтобы сбивать все это дело. Дональд Трамп нам ничего не поставляет. Патриоты никаких ракет нету. Мы истощили все запасы Патриотов, поэтому мы не можем сбивать баллистические ракеты. Ничего Раша нового придумать не может. Единственное, что эти баллистические ракеты были корейского происхождения, а мы к ним не привыкшие. Понимаете, в чем дело? Вот, те, тот запас баллистических ракет, которые Корея, Северная Корея предоставила расистам, это примерно 300 штук, они из-за того, что у них свои закончили, они начали использовать северокорейские, а мы к ним еще не приспособлены. Поэтому нужно каким-то образом все-таки приспосабливать эти ситуации. И, конечно же, в ближайшие 10 дней это самое опасное, которое только могут быть для Киева и для нашего президента, которого хотят убить, уничтожить. Хотят, чтобы у нас поменялась и Верховная Рада, у них уже даже Стефанчук не удовлетворяет. Короче, они хотят, чтобы у нас, наверное, некий такой Арестович был. Но я думаю, его не будет. Во-первых, его уже никто не пустит на территорию Украины. Наверное, придется ему президент, на президентские выборы идти за границей, стать президентом за границей нашей страны. Но, слушайте, осталось ждать немного. Либо все-таки будет перемирие на месяц после 17 числа, либо его не будет. Но я всегда вам говорю про май месяц. Я всегда говорю, в мае месяце все должно быть хорошо. Посмотрим. Влада, тут подписчики наши пишут, что Одесса вас любит и передает вам привет. Да, привет, Одесса. Я всегда обожаю свой любимый родной город. И, конечно, как же я без Одессы, как Одесса без меня. Ну, и это какая-то сумасбродная ситуация. Тут у нас хотят переименовать город Одессу Хаджиби. Это полное идиотство. Если какие-то киперы у нас приезжают, это халифы на час и начинают нам сносить там всякие памятники там. Запрещать, значит, улицы Жванецкого, Ильфа и Петрова, Киперов э, Ваут вообще. Ну, можете себе представить Одессу переименовать в Хаджиби. Это какой-то из а, а почему не в Качуби, как изначально назывался этот город? А, то есть, ну, то, ну это бред сумасшедшего. Ну, я посмотрел, вроде бы не, не, не доведу до, до этого, но Кипер хочет переименовать город Одессу в Хаджибе. Кипера, Жак. дорогие друзья, подкипелить. Я бы так сказал. Влады, а, а чьи загроза для Одессы до конца тижня? А, есть. Существует опасность, что опять может что-то прилететь. Да. А, и самый вот такой опасный момент, прямо перед 17 числом, да, вот в ближайшее время, это значит, 12, 13, 14 апреля самые опасные вот такие моменты, что-то что, -то, что -то может прилететь, жахнуться, вот такая вот ситуация. А дальше может быть более-менее благоприятная ситуация, потому что 2 апреля, половина апреля намного мягче марта и первой половины апреля, и все планеты станут директными, то есть не будет ни ретроградности, ни, ни Меркурия, ни Венеры не будет ретроградности, коридора затмений не будет, то есть намного мягче, мягче вторая половина апреля. Вы даже себе не представляете, как, как, Що після цього а, значить, Армагеддона, який нам можуть устрою до 17-го числа, теж стане м'яче? Влади, також таке запитання, тому що багато дуже майстрів mm. говорять, от і в мене там в ефірах, що от прямо на Пасху це саме буде пік, буде жах, буде страх, будуть валити арешники, будуть якісь ракети, кінжали, касети. Що бачите ви? Тому що ви кажете, що до 17-го. І взагалі, чи не рано прогнозувати там теж 20 квітня, тому що одні кажуть, що буде тихо, інші кажуть, що буде жах. Ну от іменно 16-е, 17-е – це останні такі опасні дні. 15-е чи 17-е – це жах може бути прямо перед Пасхою. На Великодень я не, не, я не бачу, да, що там може бути плохое, тому я думаю, от іменно 20-го все буде спокійно. Поэтому можно будет расслабиться 20 -го, 21 -го числа. А вот прям перед Пасхой может быть действительно армагеддец. Со смертями вплоть до того, что может быть опять какие-то трауры. И знаете, там траур, траурное шествие, это же третий день после ужасающих ситуаций могут быть. Да? И нам таким образом хотят испортить Пасху. А, так, дуже багато передають нам вітання із Рівненщини, із інших регіонів. Вітають, дивляться нас, і це прекрасно. Дякуємо вам, наші хороші, що дивитеся, що дослухаєтеся. Хочемо максимально попередити вас про небезпеку. Сама можу підтвердити, що справді зірки планети мають дуже великий вплив на ситуацію, на події. Тож прислухайтеся, і до речі. Зірки і планети мають вплив і на конкретно ваше життя. Тож, щоб зрозуміти, як вам краще його побудувати, які роки для вас сприятливі там, для роботи, для переїзду, для заміжжя, для народження дітей, будь ласка, контакти Влада Вроса є в описі цього відео. І він, як ніхто. Зробить вам найкраще ваш річний соляр, натальну карту. Звертайтеся, якщо у вас ще натальної карти нема. Тому що, на мою думку, ну жити без натальної карти це як от йти сліпим кошеням. Я не помиляюсь, Влад? Абсолютно вірно. Поэтому дорогі друзі, плюс 38 063 ноль шістдесят три п'ятсот по вайберу, по ватсапу, тому можете лікосим зв'язатися і заказати. А, Влады запрашивают, какие не даты есть для Киева. Чего уже остаточный, цей удар по Киеву, чи еще не В ближайшие недели самый опасный период для Киева. Сейчас может опять все что угодно лететь по нему там и так далее. Особенно выходные дни самые неблагоприятные, пятница, суббота, воскресенье. Будьте внимательны, если что сразу в ветру, прячьтесь там и так далее, потому что опять может прилетать какая-то баллистика. Просто они они охотятся сразу за всеми, за Буданов, за Зеленским. Они же там, помните, там взорвали гостиницу Бристова в Одессе? Mm -hmm. да? там где находился Буданов, за два часа до этого. То есть они везде гоняются. Буданов для них самая главная точка. Он чуть два, он чуть два раза не убил их главного этого самого, Лили Путина там и этого Патушева, чуть не грохнул там и так далее. Вот поэтому они за ним гоняются и хотят его уничтожить. Ну и, конечно же, э, очень темная, темная ночь перед самым рассветом, э, а рассвет это все-таки чистый четверг. Я думаю, э, после чистого четверга есть очень большая надежда, что, по крайней мере, на целый месяц, до 17 мая, да, у нас будет перемирие. Ой, это действительно хочется, чтобы уже этот чистый четверг погнал, геть очистив нашу страну от цих оккупантов. Ви знаєте, навіть влада не може назвати їх е звірами, тому що звірі мають інстинкти і вони роблять якісь е там вчинки через те, щоб вони вижити. не вбивають більше того чим вони можуть з'їсти, розумієте? в А аті вбивають все подряд. А ви ще, до речі, помітили, мало того, що вбивають, так ще як вони тішаться, як вони тішаться тому, що гинуть наші діти, які жахливі речі вони пишуть про те, що треба всіх наших нацистських дітей в кунцкамери. І, ну, мене просто, я просто не уявляю, яка у них колективна свідомість, якщо вони пишуть такі речі. І це прості, звичайні люди. Ну да, поэтому с нашей точки зрения Соловьев должен уже давным-давно быть в газовой камере. Ведьму Скобееву давным-давно давным -давно сжечь на костре уже. А значит, кто у них там еще остается? Этот Попова повесить, дорогие друзья. Да, ну и все, все эти, блин, вот эти остальные значит, там, политбюро этого ужасающего кооператива озера всех, всех истребить, уничтожить, убить. Понимаете, дорогие друзья? Это не призыв, это, это просто нужно будет сделать. Наш украинский Масад будет всех отстреливать. Лавров своей смерти не умрет, дорогие друзья, Убьем. А кто там еще у них там слишком это распинался, там, вот это, там, в ООН у них там какой-то не пенсия находится, дорогие друзья, скоро выбросим с 10 или там, с 30 этажа, ООН. всем, всем будет расплата. После того, как война закончится, все будут уничтожены. Наш МОСАД український буде працювати як часики, як часы. А якщо Соловйов думає, що найхитрій будуть наузі Кома, от там його і в присмітній агонії і знайдуть, розумієте, Понімають газове А Влада тут ще запитують: от чому, як ви думаєте, чому вони так от дивіться, вони вдарили по Кривому Рогу і рівно в день жалоби вдарили повторно, прямо по мирних, там, де діти. Це вони, це якесь послання нашому президенту, і тут запитують, чи є ще повторна загроза для Кривого Рогу. Это показує, что чорная мета, значить, на Зеленского його хотят убить. Показує це те саме: уходи, не перезбирайся. Тобто, це показано ему чітко, не надо йти на второй срок. Нам нужен наш наш человек, наш Аристович какой-небудь, да? Нам нужен Петр Порошенко, мы с ним все договоримся, проявим, это наш человек. Нам нужна Юлия Тимошенко, это наш человек, мы его хорошо знаем, у нас были с ней прекрасные газовые контракты. Уходи, уходи, убирайся, да, только не надо баллотироваться на второй срок. Вот это они показывают четко, да, что они хотят его убить. И пьют по самому больному месту, по родному городу нашего, нашего президента. И под Днепропетровщине в целом... Бьют и бьют и бьют, понимаете, в чем дело. Но, я думаю, очень жесткое внутреннее состояние Зеленского, да, его несгибаемость все-таки сделает, что Украина победит. Я вам хочу сказать это однозначно. И коней, как говорят, на переправе не меняют. И благодаря Дональду Трампу сейчас нет никакой альтернативы другого президента в Украине. Дональд Трампсішка много наговорив, чтобы Зеленский не переизбрался. Понимаете? Ну ні, тепер ділова шанса, щоб він не підізбрався. Тут тип, наші підписники запитують. Дуже хвилюються от містечка на Донеччині, Славянськ, Краматорськ, Константинівка страждають від обстрілів. Але люди наші от терплять, вони мужні, вони сильні, але вони дуже хвилюються, чи не буде окупації цих містечок. Сейчас я посмотрю по Харару. Харарная карта это как? А расскажите пока, что такое Харарная карта? Может, вы не все знают. В момент задачи вопросов есть такой, значит, человек, задающий вопрос, значит, квинент, а человек, который отвечает ему вопрос, квисит. Это все вот такие, да? И, конечно, какие-то планеты, отвечающие за человека, да, это асцендент, который задает вопрос. А тот, который ему отвечает, диссидент да, астролог, да, и смотрит в дом гороскопа, где реально может существовать ситуация, где заинтересованность. Вопрос это Луна. И Луна у нас как раз находится в доме частной недвижимости, и у нее благоприятные аспекты. А, то есть на данный момент очень хороший аспект к Нептуну, что это дезинформация, что все будет нормально, что вас дезинформируют, говорят о том, что войдут в Краматорск, захватят Славянск. Константиновку, не дорогие друзья, в этом году не будет ни единого шанса, чтобы расисты вошли в ваши города. Не будет. А то, что будут бомбить фабами, это да, это может быть. Стирать с лица земли некоторые дома, это да. Ну, вот что делать? Ну, будем работать над, этим, чтобы это все отбивать. Также, то також мне сегодня написали из Покровска, что тытяну не зашли вони в Покровск, но нищать Не зайдуть, але Пусть. ж Пусть. нищать. І і запитують, таке питання от людське, чи довго ще будуть нищити наші будинки, наше прекрасне місто? Дождитесь, дорогі друзі, мая місяця. Можливо, він все змінить. Ну і обрушення цен на нефть. Поймайте, вони ж там в Москві не мислять е, стратегічним будущим. Вони все время дійснюють, от як на даний момент. А якщо обрушиться нефть, от приближаєшся, вона обрушиться За 50 долларов за баррель нефти уже невозможно воевать, вот как сейчас нефть упала. А если еще 40 будет за их юрлс, это уже от слова совсем не смогу, понимаете? И могу вам сказать радостную весть. Я думаю, что очень позитивно изменится все, когда Сатурн войдет в знак Овна. Это май месяц, Сатурн, это заморозка, Овен это война. Я думаю, все-таки конфликт будет заморожен после его вхождения. А то, что сейчас вы слышите, са самые страшные страшилки. Раша пойдет и на Харьков, и на Сосково, uh -huh. и на Запорожье. Тут еще и Зеленский все это подогревает. Но вот он делает специально. Самом деле. Чтобы все равно предупрежден вооружен, нужно готовиться. У Раши нет ни, ни возможностей, ни, ни людей, чтобы захватить хоть что-то в ближайшее время. На всякий случай, да, они готовят всеобщую мобилизацию. Аж на осень месяц, дорогие друзья, то есть подготавливаться они начнут с июля месяца, я аж на сентябрь собираются набрать миллион человек. Это если, конечно, их не прижмет Дональд Трамп. А, но это только может быть не раньше, сентября месяца. Опять же, если Дональд Трамп не будет предоставлять оружие через Европу Украине. То есть он может продавать европейцам оружие, а европейцы будут уже за свои деньги поставлять его на. А, будем смотреть, но я думаю, поставка оружия идет очень хорошим способом говорят сейчас Жеша полностью загружен всем все терминалы работают то есть и все и поставка оружия идет в Украине при этом вроде бы Дональд Трамп ничего нам не поставляет ну все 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 идет ну такое ощущение даже не останавливается поэтому у нас очень хорошие возможности защитить себя в будущем и есть все шансы отстоять нашу матинку Украину ну а наша победа это то, что сохранится государство Украина, которое войдет в Евросоюз, а после смерти Лили Путина и в НАТО, дорогие друзья. Я абсолютно уверен, что мы будем и там, и там, и в НАТО, и в Евросоюзе. А Арестовича не слушайте, да. Его всегда можно выключить, переключить, зачеркнуть, потому что такие мракобесы не должны присутствовать У наших Ну, ось ви розумієте, що інформаційний простір він для того і є, щоб маніпулювати, робити якісь вкиди, закидати якісь наративи, але ж. Я завжди кажу, що наші глядачі вони свідомі, вони вміють аналізувати і найголовніше відчувати влада. Дякую вам величезне. Нашим підписникам. Нагадаю, що хто ще не склав натальну карту? Чи річний соляр, будь ласка, контакти Влада Роса в описі цього відео. А ми не прощаємося з вами. А кажемо до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною. Агай!